Здорово, публика. Сейчас будет небольшая нарезочка моего небольшого личного блога, а.к.а. репортажа. Короче, небольшой блог или краткий пересказ о том, какая у нас погода сейчас на Сахалине, что говорят новости, что говорят СМИ и что говорит все остальное. Смотрим. Середина недели для жителей Южно-Сахалинска оказалась непростой. Снежный плен сковал обычную жизнь горожан. Дети и взрослые на удаленке, стационары и экстренные службы работают в штатном режиме. По этой причине сегодня хотелось бы вам сделать небольшой обзор с центра событий, а именно с эпицентра данного циклона, и сделать небольшой забег. Шел, спросите ли вы? Ну, пока загружается моя игра, сделаем такой небольшой сити-тур. Ненастную погоду. На моих плитах бла, наверху везде бла, на трассе стоит блядь, я привык. Даже в суровые зимние морозы нельзя быть неэлегантным, поэтому тоненькие утонченные подштаннички. Собственный эталон нашей зимы. Покажу небольшой лайфхак, которому меня научил один туземец с Папуановой Гвинеи, когда я был там со спасительной миссией, помогал ихнему племени пиздить картошку у соседей. Вот, это берешь вот так вот штанишки, вот таким вот образом заправляешь в носочки. Правда, это плохо видно. Вот таким вот образом. Вот так вот. И все. И снег не попадает тебе. Одеваешь короткую обувь, и ты такой красавчик, двигаешься по улице. Не знаю, может быть, я старею, пишите свои замечания в комментариях. Да, хотел добавить то, что я как бы особо не сторонник баллоневой одежды. Я не люблю, когда ты ходишь, ты весь там намокаешь, она имеет свойство намокать, потеть, конденсировать внутри. Пресловутое снаряжение готово, и можно выдвигаться. Нет, старина, сегодня не твой день, сегодня не те погодные условия. Мое брать это не горе от ума, тут когда горе мы в ума, тут пацаны читают так, будто стреляет автомат. Это редуктор, град, брат, дымит препараты из трав. Окна не видно, вот лестница. Ты не прав, то хуй тебе, если прав, вот тебе краб. Эта капа встала так, как в центре парка гопота. Эй, цыганка, нагадай мне КПД под облака. Это батя, так там брата, кроме себя. По нашим подсчетам уже это третий день, даже четвертый день метели. Вот сейчас покажу вам тоже хороший сугроб впереди. Просто вот такая картина. Просто такая вот движуха. Значит, дополнительно... Вот дерьма, с меня больше нехуй брать. Салют людям и пердям, моим летят прямо сейчас. Это поле, блядь, чудес, ты тут на приколе час. Я уже 15 лет, мне уже так похуй, все, даже нету таких слов. Одним из главных лайфхаков на сегодня, это если ты во дворе раскопал место для машины, вот, то ни в коем случае машину не убирать со своего места. Не убирать, люди в принципе все передвигаются по улице пешком, автомобилей. Мы сейчас даже выйдем на центральную улицу, их будет видно очень мало, потому что каждый себе застолбил место и не решается его убирать. Потому что как только ты тачечку, только ты отъедешь своего выкопанного места, этого места тут же ставят. Либо увидит это какой-нибудь сосед, который неудобно поставил свою машину и обязательно переедет на твое готовое место. Не отходя от моего дома, вот тротуар в ту сторону, где перила идут. И вот тротуар тоже. Короче, это выглядит вот так. Я стою здесь, а тротуар вон там. И вот такой снежный брусья. Таки очищено. Можно было даже одеть свои легкие кроссовочки и сделать небольшой забег километров так в 10, наверное. Положительные эмоции на самом-то деле. Особенно когда не надо на работу. Было. Где-то была кнопка стоп, но я проебал ее. Ухапка, стопка, микрофон, это мой хип-хоп притон. Тик-ток длинный как питон, биток жесткий как бетон. Дома снова бурлит пол, днем уже, блядь, кипяток. Аирдропом в аирпод, все, что записал. Короче, я не знаю,
камера всего того андеграунда, что сейчас происходит на улице, не дает. Но я могу сказать одно, что... Опа, дороги нет. А она тут есть. Что по истечению 3 дней погода уже стабилизировалась. И ебать, я провалился. Погода стабилизировалась достаточно-таки. Снега уже не такое обилие, да и ветер уже не такой сильный. Бля, в натуре. Охереть. Куда я залез? Что-то, по-моему, про марафон я... Ой, про забег я погорячился. Сука. Да ну нахер. Вон, кстати, там можно увидеть двор. Отсюда плохо видно. Подойти поближе. Вот. Машины стоят в ряд. И они все закопанные прям. Прям вот сугроб. Брустеры. И вот тут тоже. Тут, по идее, по улице должен был быть проход. Но его тут нет. Потому что все закопано. И вон сейчас женщина идет, куда она пойдет. Микро закладно навалит копцем, не выходи на блок, когда старый МС трется, МКП утрел то. Все еще одна любовь, такой бит для меня топ. Музыкант интеллигент, силя соль фамилия до. Хули ты зови потрем, сыпь с горой дерьма в патрон. Зайдем в секонд-хенд, возьмем приколдесный прикидон. Сейчас не стал снимать, проходил, пацаны выкапывали тачку. Не рискнул я их снимать, мало ли, ребята у нас суровые в городе. И, короче, машина прям, блин, там она, я не знаю, там уровень снега был по 2-й этаж. Так что погодка подобрана для нас самих. То есть на сегодняшний момент власти никаких режимов ЧС не передавали, так как для нас это стандартные, обычные стандартные суровые будни. Хоть они и бывают не так часто, не каждую, как говорится, зиму, но тем не менее. Вот. Снега навалило до хера, жизнь продолжается, магазины работают, люди ходят по магазинам, автомобили ездят по дорогам, ну и как-то так. Вот, я надеюсь походить еще немножко поснимать и краткий репортаж на сегодня для вас закончить. Видом типа бук, чувак, это рэпчик тут. Я пашу как поле плуг, у меня в этом свой путь. Другой надорвет тут бук, слог слетает микроскоп. Слетать идет микропрут, ну-ка вышел быстро в круг. Сделал лагерь твист без рук, вышел двери громкий стук. Пришел наглый приступ, дом, приглашал меня к себе, хотя если мы не знаком. Старый, ты вообще о чем? В моем кармане Двигаться все-таки приходится по дорогам общего пользования, так как пока ничего еще не расчищено. Вот. Но это ничего страшного, так как за ночь все уже будет готово, и в пятницу 26 числа, я думаю, общественный транспорт и все остальное будет восстановлено, и все мы вернемся на свой стабильный, скучный уровень жизни. Вот. Вот так вот обходим. Короче, суровый андеграунд на сегодня я, наверное, подведу к концу, потому как все-таки больше ничего такого интересного снимать нечего. Не знаю, если у вас есть что добавить, напишите в комментах, когда последний раз у нас была такая яркая зима, такая именно прям снежная, с таким обилием осадков. Вот, приветствуйте. Можете даже подписываться на меня. Вот. Ну, в принципе, на сегодня все. значит курим и читаем. Гангста попадает в рай, там этот трек играет.